Друзья, всем доброго времени суток. Тишина у нас. Супруг уехал в рейс. Анжела Софишку спать укладывает. Вот. А я, приболела капитально. У меня так это самое... Поясница что-то схватила. То ли я вчера в Хасавюрте тяжелая что-то подняла, либо я не знаю, что. Ну, с утра не... Ну, простывшая-то я была и так до этого в этом состоянии. Поехала, но поясница у меня точно не болела. А сейчас прям не могу вообще. Вот, чтобы мне встать с дивана, это вообще нужно... Видите, какой снег у нас на улице крупный идет? Чтобы встать с дивана, это мне надо усилия такие сделать. Вообще, Анжела сейчас с этим, что мне подписчица с Германии присылала разные вот эти мази. Мазью хорошо растерла. Сейчас я платком теплым обмоталась. Лежала. Пока лежу, ничего. А прямо встать не могу. Аж как будто бы так стреляет, да, вот такое вот ощущение. Ой. Старость, не радость, не зря говорили. Ой. Да. Вон какой снег идет, посмотрите. Прям капитальный. Морозы такие, прям капитально. Вот это зима, я понимаю. Зима должна быть снегом. Ой. Angela, daar is niet. Borst. Ага, хали истолш моё гумам дать. Ой, дело. Ой, дело, ой, дело. Надолго ли это все интересно? Не знаю. Ну, это очень... У нас морозы, мы оставляем потихоньку воду, а то у нас может замерзнуть вода. Тани, бабушки Тани нету, посуду разложить некому. А это, наверное, сейчас она помыла. Торку приготовила, кофе, что ли, собралась сварить, Анжела. Вот так вот я хожу с дивана на диван. Ой, больно как ходить, а надо ж. Так неожиданно. И самое главное, у меня утром то ли температура была, я не знаю. Но суть дела в том, что я поднялась утром где-то в 7 часов и выпила таблетки. Вот. А потом снова легла спать. Ну, все спали еще, холодно, на улице снег идет. В принципе, что делать? Я еще больная, с Хасавюрта приехала, уставшая, поздно легла спать. То Софишка там капризничала, то это все. Ну, в общем, вы знаете. И легла спать. Потом где-то спустя, не знаю, пару часов Софишка в садик не ходит. Когда мы все проснулись, тоже ничего. Я поставила кашу сварить. И потом резко как-то села на диван, одела Софишку еще утром, хорошо ее заплела, одела. Ну, она так в пижамке бегала. И как-то резко оно стало, вот резко. Хотела встать, я чувствую, что я уже не могу как бы, да, встать. Вот такое ощущение, что вообще... Ну, Анжела сегодня генеральная была, она палас это чистила щеткой, вымывала все хорошо, натирала. Вот только закончила. С работы пришла и занялась сразу уборкой. Потому что я никакая.
Вот такие вот дела. Мне нравится вот эта атмосфера, когда уже вечером, тишина. Ну, у нас-то хоть и так тишина, Софишка не балуется, она себе там, когда дома, то за компьютером мультики смотрит, то и в игрушки свои куклы играет тихо. От нее особо ни криков, ни проблем нету. И мне нравится в это время, чтобы уже такие, ну, включить там, да, да, ну, там, допустим, ночное освещение, там, либо гирлянды. Вот эта атмосфера, главное создать атмосферу. Вот если бы сейчас во всех комнатах горел свет яркий, меня бы очень-очень-очень сильно это напрягало. В это время должна отдыхать моя душа и тело, и все. И со всем этим должна быть тишина, и вот так вот. Вот. Ну, то ли ночник, то ли подсветка, то ли гирлянда. Ну, чтоб... Не люблю я яркий свет. В таком меня начинает раздражать, когда в одной комнате телевизор работает, другой, шум, гам. О, не. Не-не-не. Ночью должен быть покой, хотя бы ночью, чтобы вообще никто не беспокоил. Спокойно посмотреть каких-то других блогеров, либо какие-то рецепты. Дома я часто смотрю, стройки, вот это как планировку лучше сделать. Там мебель разную смотрю, друзья. А мы же вчера были, ну, в Хасавюрте, я там нашла мебель одну. Там, в общем, ну, она мебель стоила 300 с чем-то тысяч. Она такая, знаете, в стиле. Даже не знаю, как правильно сказать, чтобы неправильно выразиться, не хочу. Но, в общем, панель над кроватью в таких коричневых тонах, это мебель. И шифоньер, там, в общем, гарантия вечная. Это какая-то импортная мебель. Я, правда, забыла ее производство, что. Но суть дела в том, что там 65 тысяч стоит матрас. И его можно, в принципе, купить отдельно. Там же в этом магазине детские мебели разные. Кровать, над ней шкафчики, все это. Ну, все это очень такая мебель качественная. На нее пожизненная гарантия есть. И я даже думала, в новый дом, конечно же, мы оттуда будем все брать. Там детская 210 тысяч стоит. Вот эта спальня 300 с чем-то. Потом гостиная, тоже типа как горка такая, там по телевизору. Везде есть подсветка. Красиво посуда, когда стоит, подсветка, так, знаете, минимально все, да, вот это я люблю такое, когда не наставлено, ну, вот этого всего. Хотя это когда-то мне нравилось, сейчас я живу здесь, и это неплохо, но уже одинаково не будет. Вот в том доме будет минимализм, когда все вот так вот, ну, красиво, со вкусом, вот чисто белые двери, допустим, будут, каждая комната какие-то определенные тона, да, то какие-то там разноцветные обои, вот под каждой комнатой какой-то свой тон. Но это так я хочу, а там дальше что будет, это мы увидим. Вот. Этот матрас, это реально. Вот просто там поспишь, и твое тело отдохнет. А ведь от этого много чего зависит. Вот мы не замечаем этого. Мы бежим на ходу, рабочий день у нас идет, то да сё, а проходит он. Потом мы ложимся спать. Если у нас элементарно плохой матрас, либо подушка, от этого же все это идет потом. Боли, вот эти искривления позвоночника и так далее и тому подобное. Если там неровная подушка или вот это, почему используют эти вот подушки такие квадратные. Ой, я еще заказывала в Васильке. Вот, которые ложишься и действительно отдыхает голова под ними. Ой, не могу, спину как схватила, Вот, что я хотела сказать. Так вот, помимо того, что мебель в тот дом будем брать однозначно, это уже понятно, если мы останемся живой, да, здесь, если мы останемся живы, достроим этот дом, потому что сейчас такое время, ты не знаешь, до завтра доживешь ты или нет. Поэтому я уже такие планы строить боюсь. Я всегда говорю, если мы, отдаст Аллах, если мы будем живы, то я бы хотела этот матрас, который за 62 или за 67, я не помню, вот сюда себе на кровать тоже заказать. Они мне дали визитку. Но только мы точно не знали размеры своего матраса, потому что там действительно отдых. А у меня жизнь вообще тяжелая. В смысле, на ходу, бегом, эти посылки. Это в такой степени в 2-3 часа ложусь спать уставшей. Мне хочется, наверное, неужели мы не заслужили? Да, кажется, как бы резко, да.
большая сумма. В принципе, на эту сумму люди могут и спальный гарнитур купить себе. Ну, в принципе, да? Но что может быть важнее, главнее нашего здоровья? Потом посудомоечная машина, я смотрела. Ну, у меня уже зарядка села, я уже не снимала. Посудомоечную машину хочу обязательно купить себе. Даже хоть у меня посуду моет Анжела всегда, но все равно я хочу, чтобы у нее тоже руки с этой посуды, как приходит домой, не вылазит с этой посуды. Вот. Пускай раз заложила, и хорошо. Только вы знаете, у меня никогда не было ее, и я бы хотела узнать, какое лучше качество. Название, фирма, да, вот что взять. Ну, я не знаю, скорее всего, поеду я к Музаевым, у них буду брать это все. Мы сегодня эти делали. Бабушка делала хингал и чай пил с Анжелой. Но Анжела почему-то не записала, я не знаю. Мы были в Хасавюрте, а она не записала. Она то на работе, потом занималась своими делами. Вот такие тонкие они. Это с тыквой. Я обещала вам, что будет рецепт. Ну, как-то в следующий раз. Вот такие тоненькие, они с топленым маслом. Мы их кушаем с чаем. А это с творогом и зеленым луком. Очень-очень вкусные. Сейчас телефон в другую руку возьму. Проголодалась я. Анжела, хайвала чай маливаешь? Бошт! Бошт! Оглохла, что ли, байбушт? Анжела, чай маливаешь? Мелла? Свет смола? Свет смоля? Ты что, кофе варила? Или мечтала? Бьёха башмадить. Я шамятся, гай. Девочки, доброго времени суток. Сюридик Хилма серии. Я вот в Хасавюрте вам показывала эту кастрюлю, но я еще точно не была уверена, буду я брать ее или не буду, или какую-то другую. Но все-таки я ее взяла. Мне она понравилась, и недорогая она. Вот это вот у нее качество и такое. Такие же есть у меня мантоварки. Сейчас покажу еще мантоварку такого качества. Девочки, у меня еще такой марки, вот у меня много было таких мантоварок, осталась одна. Я их продавала по 4000, но так как она у меня осталась совсем одна, действует акция. За 3500 первому покупателю я ее отдаю. Она, можно использовать как мантоварку. Вот же небольшие семьи, да, которым не надо много. Вот она используется как мантоварка. Также вы можете верхние слои убирать вот так вот. Вот, а использовать просто как кастрюльку. То есть и молочное, и кашку, и супчик можно сварить, да. Вы можете использовать как кастрюльку. И также можете использовать как мантоварку. По-моему, они тоже подходят для индукционной плиты. Да, здесь даже стоит знак. Все правильно, да. Даже для такой плиты, для индукции, она подходит. Вот серия вот этих вот кастрюль. Вот он, этот знак в красненьком кружочке. О том, что да, можно использовать для индукционных плит. А так, очень красиво смотрится эта посуда. Просто, ну я не думала на это делать рекламу. Я действительно эту кастрюлю купила себе. А мантоварка-то у меня есть большая. Можно было это оставить, конечно. Но у меня есть. У нас, да. Вот, а это вот такая кастрюля, она подходит для плиты. Она на 9 литров, девочки, эта кастрюля. У меня кастрюли есть. Я не собиралась ничего, вот знак индукционный, 28 сантиметров, подходит для печки. Я не собиралась ничего больше брать, да, сюда. Думала, уже буду в новый дом все брать, кухню, но мне нужна была кастрюля именно вот для такого, для галушек, да, использовать. И мне она так понравилась, и недорогие они, 9 литров, думаю, вполне хватит.
Вот там писали в комментариях это самое, почем все, девочки, за 2 500 вот эта кастрюля. Вот. Очень хорошая. 9 литров, пожалуйста. И для борща можно использовать. У кого семья большая, например. Для меня и вареники варить можно, пельмени варить можно, галушки там с колбасой. Ну, в общем, компот сварить можно, да что угодно. Мне просто нужна была такая кастрюля вот именно для этого дела. Вот так красиво смотрится. В наличии есть. А кто первый закажет, тому за 3 500 по скидке я отдаю вот эти вот кастрюльки. Монтоварки можно использовать 2 в 1, да, как бы. Дальше, девочки, сейчас я буду делать морс. Это то, что мы купили на рынке. Я его чисто помыла. Но вчера мы пили чай уже с ним. Мы в пиалке помяли вилкой, сахара добавили, да, Софиш? Да. Ты пила с чаем? И Софишка ночью у нас вообще не кашляла. Этой ночью совершенно не кашляла. С волосами отойди отсюда. Вот. Сейчас я включу свой блендер и прокручу это. Значит, девочка, у меня было 2 банки 700-ки, да? Ну, допустим, мы там взяли с одной банки на пиалку. Ну, грубо говоря, 1,5 банки. Я сильно сладкое не люблю. 1,5 банки сахара можно сюда добавить на это количество, на этот вес. И буду пить именно как морс. Сюда сейчас высыплю сахар, водички, прокручу. И на столе оставлю и пить. Вот именно от кашля во время простуды. А завтра у меня выйдет рецепт, именно как я делаю редьку с медом. Тоже от кашля, от температуры. Она, оказывается, я когда начала об этом всем узнавать, читать, смотреть, узнавать, она, оказывается, не только от кашля, она от температуры, от насморка, от всякого вот этого гриппозного состояния, оказывается, очень хорошо помогает. Ну, все, дальше буду все показывать вам. Девочки, ну, в общем, я отмерила здесь сахара, вот столько. Все, я сейчас этим засыпаю. А потом эту всю массу мы прокрутим в этом блендере. Да, Анжелика? Заводи баян, шарманку. Ай, вот так делаю. Мам, а вы что готовите? Тебе от кашля такое наливаем. Вот видите, мы когда первый раз использовали, мы не знали. Вот не зря говорят, да? Век живи, век учись. Не может быть хозяйка прям сразу идеальная во всем. Все равно чему-то по жизни кто-то совет дал, кто-то подсказал. Сразу ни одна женщина ничего не знает. Вот я, например, я не знала, что сюда нужно добавлять воды. Вот правда, я не знала. Оказывается, что процесс, чтобы быстрее это все шло, нужно добавить водички. Да, Анжелик? И потом все остальное. И сейчас я засыпала это сахаром. И, в общем, процесс пойдет. Ну, процесс, да. Так как это фрукты все-таки называется? Так мы не решили. Не знаю, калина. Какая калина? Калина у нас во дворе. А тетка у меня это, ну, моя тетя... Тихо, одна единственная. Они жили на Сахалине, она мне называла эту ягоду. Вот я сейчас прям на паузу поставлю и вспомню. Получила от тетки голосовое брусника. И растет она только там, где холодно. Ну правильно, у нас такая не растет. Ну, то, что ты вспомнила, спросила. Это все, да, это все меняет, конечно, в корне. Чуть подвинь это сюда, чтобы вдруг может это... Маснехал, брейнсганш, брейнсганш. А, брейнсганш, хоря. Давай, заводи шайман. О, бисмилlah, рахман. Пожал?
Вот, девочки, внутри, посмотрите. Вот. Hayatlar Cemal. Meg. О, я же придумала. Делать все вот так. Угу. Николай, вот только достаточно? Сахара, да, больше не надо. Не, а сам? А, Ну, достаточно не прокрутили. не, погоди. А, да, конечно. Смотри, уже жидкая прям. Давай так. Все, достаточно, да. Перевой, я хотела себе сок сделать. Угу. Это нужно в баночку. Налейте пластмассовой крышкой, накрыть, чтобы это... Давайте, они там писали 3-4 раза в день. Вот с чаем именно. София, попробуй. Софишка, а? Авель? Как она Давай. кислючая. Нет, мы сахарку добавили. Бисмилла. Угу. Вкусненько? Не кислая, да? С сахаром. Хорошо, давай еще. Тогда ты в жизни хворать не будешь. Давай, все, съедай быстро. Раз, хапали. Да? И не будешь болеть. И в понедельник уже в садик пойдешь, да? Угу. Ой, помой ручки, помой. Ну, в общем, друзья, вот такой рецепт, ничего сложного. Я если поеду, еще такой ягоды куплю. Она не горькая, а вкусная даже. А у меня тетка, они жили на Сахалине много лет. И там вот эту ягоду, прям она вот вчера голосовым переписывалась, прям ведрами собирали. И у них же там морозы. И на балкон ставили, она прям такая замерзшая была. И с мороза занести потом, она чуть оттаившая такая. Она говорит, я даже сахар не добавляла. Вот этот кисловатый вкус мне нравилось. И говорит, ты прям сейчас про нее заговорила, видео я увидела. У меня аж это, на зубах аж это, так захотелось ее покушать. Но тетя, она меня, наверное, сейчас смотрит. Если бы вы были рядом, я бы, конечно, вам сейчас бы чайку попили мы с вами с этой со всей продукцией. А завтра, девочки, ладно, сегодня на этом все. А завтра у меня выйдет видеоролик, и в нем будет рецепт, вот это именно редька с медом. Процесс приготовления. Я много чего нового узнала тоже в процессе приготовления, то, чего я не знала. Ну, я слышала о том, что такой рецепт есть, но я никогда не делала, никогда мы не пользовались. Ну, в общем, понятия не имела, в принципе, как все это происходит. Да. Посадил все ньютон. Себе немножко оставил. Ты что-то хотела прокрутить? Яблоки там. Апельсинчик. А, да, будикарю. Не хайна для всех, да? Нет, сайн. Да. Это много будет для тебя. Тебе и так здоровье особо это. Так, все, в холодильник поставила, и так пиалочку, и кажется, чтобы всегда часто пили с чаем. Так, тут что происходит? Софишка что делает? Да что, только ты уже связала? Ничего себе. А ты научишь Анжелу вязать? Да? Анжела мою, я тоже. Игорь, Бог видит, давайте. Вот так, делай. И штен. Папель пок. Марина. Восторга не вызывает, Ситуация восторга не вызывает. Да? Ой, как я маленькая. Это что, для твоей куклы, что ли? А? 18 парень, уже все раздала, но что-то. Ой, мне подойдут. Не, тебе это не подойдет. Оставь, положи. А что такие маленькие? Это для Ляли, для маленькой Ляли. Давай, лежи сама. А ты мне... Мало болтай, давай лежи. Палац. Ты же говорил, что будешь людичкам пока, что ты можешь вязать. Я могу вязать. Давай, лежи. Вот так. Молодец. Вот так. Сколько делала? Алита, медленно. Молодец, Яш. Вот так. Брави, ученики.
О, Делай такие. Так, куда же стрелять? Давай. когда же стрелять? Давай, мы болтушку повезем. Вот так. И ждем. О, Молодец. Так, тут что происходит? Sen рыбищу. А? Sen рыбищу. А мы? Вы как хотите. Каждый сам за себя. мама. Каждый выживает как может, да? Твое дело. Ты что, яблочки, апельсин, что у тебя еще будет? Ой, я прям хочу этого сока попить. Очень вкусно. А нету. Интересно, Анжел, если вот летом, да, например, сделать из огурцов и помидоров, мухаря, или свежий, с огорода. Из помидор, томатный соус. И с огурчиком, знаешь, было. Ну, считай, как салат. Да? Да. Вот салат вкус мухол. И Я что, похудела, лип хотел. можно помидоры, огурцы, да, раз, а положил. Полезно. Ну, здорово. Угу. Да. Давай. Тахец, ашиков тахец. Софишка. Давайте кушайте. Вот так. Вяжешь, да? Ой, ноги трясутся. Вот Робин. Ой, да, видите. Работала, да, много? Ноги аж трясутся. Отдельно. Это как могу? Покажи одни носочки, Ляг, принеси одни, пару принеси. Не, большие принеси. Вот. А маленькие мама не нужны? Бабушка вяжет. Принимаем заказы. А маленькие? Заказывайте, будем вязать тоже на продажу. Кому надо. И Будут на это продажу. Маленькие на продажу. И маленькие, и большие на продажу. Вот свое собственное производство. Никакой химии. Чистых химии нету. Да. Вот. Папа, ты мне сделала? Можете заказывать, кому надо. А где оно? Одевай вот это. Дай его. Опа. Дай его. О, нормально. Дай его, Жан. А маловато где? Дай его, Жан. Дорогой тоже одевай. Это болтушка. Мне нужны маленькие. А что, не могу? Ты посмотри, какой у меня ноги ложь. Рост. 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 Посмотри. Длина ноги, нужно А говорить. это? Метр мечая, метр. Метр? Метр с истории. Сейчас, это вообще не проблема. Так, что там, Анжелика, происходит? Все нормально? Сейчас будем пить сок. Вы такие наивные все. Почему? Верьте, что вы будете сладкие. Да, ты все время с нами делишься. Ты просто вредничаешь. Ты вредно. Ты просто вредничаешь. А чё, да, где чайник, чё? Новый налить. Так, сколько сахарочку? А так. У вас нету кипяточка или сахарочка? Не. Давай, заводи шарманку. Да что я плохое? Коты. Давай, халатье. Уже была полная, да, уже с половины стала, меньше, чем половина. Актер, да, чудес, я тоже могла.
Милахтия. Харгум да Ильчан. Вот это помыть и все. А то раньше эти все были, пока снимешь, эти насадки, все. Вот это мне прислали на обзор. Эту вещь. Очень хорошая. Очень. Вкусно? Угу. Ну все, давайте. Мы сейчас будем пить. Будем. Софишки в первую очередь нас. Пейте сок. Все, всем пока. До следующего видео. Ставьте лайки, пишите комментарии. Сейчас Анжелика нас напоит нектаром. Это уже что-то там включила. А где она? Ажа что-то включила, Анжела, на двери. Ажа махасхол, не аре. Аргумхалч. Софиш, штору закрой, а так двери закрой, покажем, как красиво. Ажа? Милахасхол, а ищет. Сейчас я свет выключу, покажу. Ажа? О, Анжела Милахасхол, она ищет. И после... Софишка, свети! Давай. Давай сюда, мама. Поднимает и... Не, на дверь свети, вот так на дверь. Красиво, да? Покажи наверх. Покажа наверх. На бабе на стене. Мержи. София. Так, все, я уже прощаюсь никак. Вот с минуты андай, помыла, все. Вот так вот. Все, всем пока. Адиквел, ставьте лайки, пишите комментарии. Все, пока. До свидания всем. Всем привет, люди. Мы пришли малышку качать. Кушать готовить. Ой, подождите. Что? Подожди, я пока снимай. Угу. Дальше. Даже я кушать приготовила, таблетки принесла. Это я малышки таблетки. Пришла его окормить и малышку окормить. Хорошо? Угу. Тише. Тише. Спасибо.